Заплатить за бензин, погасить кредит, снять деньги жене на цветочки. Раньше, чтобы все это успеть, нужно было сколесить половину города. Теперь, благодаря Сбербанку, сервис вышел на новый уровень. И дотянуться до него можно просто из окна автомобиля. В Тольятти открылся уникальный в своем роде банкомат для водителей Сбербанка Авто. Это третий банкомат в России, который мы запускаем. Э, инновационный проект, пилотный проект, э, максимум удобства, не выходя из машины, можно получить все услуги Сбербанка. А это как минимум 6 операций на любой каприз. Здесь все доведено до совершенства и автоматизировано на радость автовладельцам. Заплатить за ЖКХ сотовую связь, пополнить счет и даже открыть свой вклад в личном кабинете. Все это можно сделать в мягком сидении своего авто, под гул мотора и любимую музыку. Но по сути дела это банкомат, который специально нашими партнерами компании NCR э, Изготовлен специально для автомобилистов, он серьезно отличается от обычного банкомата. Его экран наклонен, это максимальное удобство для того, чтобы не выходить из машины. Надежность его повышенная, потому что он работает во всех практически температурных режимах, ну и позволяет использовать в формате 24 на 7 все услуги банка, включая открытие вклада. Инновационный подход к вопросу комфорта сейчас на стадии пилотного проекта. Подобные банкоматы есть в Самаре и Волгограде. Они уже доказали свою эффективность. По количеству операций в три раза обогнали прочие терминалы, и это не предел. В Тольятти стал еще одним доказательством, что смелая затея попала прямо в яблочко. Сбербанк авто оказался по-настоящему с бывшимся сном многих автомобилистов. Да, очень здорово, очень удобная штука придумали. Около, причем около заправки, потому что иной раз не всегда успеваешь где-то платить это очень по пути и комфорт, не уходя, как говорится, из машины, в тепле сидишь, и на холод не надо выходить. Очень здорово, очень хорошо придумал. Распоряжаться своими финансами здесь и сейчас можно 24 часа в сутки. Для столицы отечественного автопрома Сбербанк Авто – это больше, чем просто терминал. Сбербанк подарил Тольятти новый стиль жизни, где удобство и своевременность играют главную роль. Это, по сути дела, реализация нашей основной корпоративной ценности – все для клиента. Поэтому вот именно сегодня, именно в таком формате, здесь, в Тольятти, мы делаем такой эксперимент, запускаем его и ждем от него достаточно серьезной отдачи. Сбербанк Авто в Самаре уже показал хорошие результаты. Более 6 тысяч операций за первый месяц. Рекордный показатель. Жители мегаполиса в первую очередь привлекает многофункциональность нового формата и, конечно же, экономия времени. Очень удобно, потому что не всегда есть время стоять в банке в очередях, платить, оплачивать коммунальные услуги. То есть очень удобно в плане того, что можно много операций проводить. Сбербанк не перестает поднимать планку, демонстрируя европейский уровень общения с клиентом, креативность и актуальность. Новые банкоматы – часть одной большой идеи стать ближе к своим клиентам. Умные машины уже прекрасно чувствуют себя на остановках общественного транспорта. По популярности они также обогнали офисные терминалы. Теперь комфорт вышел на большую дорогу и уверенно набирает обороты.